Представители знака зодиака Дева. Девы мои дорогие, здравствуйте. Второй прогноз, гороскоп, события на пороге марта. Давайте узнаем, каковы события с первых недель месяца. 3 главных события. Энергетика марта призывает нас быть милосердней к самим себе, позволить себе право ошибаться и идти дальше. На последующий период 2024 года это будет очень важно. Преодолеть какие-то условности, проживать эмоции более спокойно, осознанно, чтобы определить правильные и более приемлемые, удобные дороги и пути. Энергии Марта могут напоминать эмоциональные качели, увы, которые в первые пару дней месяца сначала нас воодушевляют, но последующие пару дней подталкивают действовать импульсивно. Вот такая волнообразность наших эмоций может сохраняться в течение 2-3 недель марта. Ситуация несколько выровняется к дню весеннего равноденствия 20-21 марта. И с 25 марта начинается коридор затмений и с лунного затмения в знаке зодиака Весы. Этот баланс пробудет до 8 апреля, когда будет новолуние, и солнечное затмение в знаке зодиака Овен. Последующий месяц, немного забегая вперед, должна сказать, апрель с учетом коридора затмений в знаках лунных узлов может нас несколько озадачить либо метаморфозами или какими-то неожиданностями. Это может означать, что в апреле нам придется либо с чем-то определяться, как дальше действовать, либо мы встанем перед каким-то выбором. Но пока мы в разрезе одного месяца марта, давайте, мои дорогие девы, узнаем, что придет, что уйдет. Правда, что-то уйдет или кто-то уйдет. А я бы сказала, знаете, уйдет холодность в отношениях, и здесь двояко. Либо вы действительно определитесь, какую дальнейшую траекторию движения в ваших отношениях вы занимаете. И неважно, социум – это отношения, коллеги, соседи, руководители, или это личная жизнь, у каждого по-своему. И что уйдет? Будете решать вопросы финансов, чтобы не было недостатка финансов. Вы будете уходить от всякого рода недостатков. Или когда нам как будто не хватает вот собственной ресурсности. Может быть, в плане ресурсности осуществить свой проект, значит, вы будете, опять же, искать способы взаимодействия как с людьми, так и решения конкретных вопросов. Здесь конкретика. И по 8 кубков мы ищем выход, и мы его находим. Или принимаем Соломоново решение. Видимо, тут правда, в чем-то вам захочется поставить либо точку, либо прояснить, или для самого себя, для самой себя знать наверняка, что я буду делать дальше, как я буду поступать в неожиданных ситуациях. Траектория движения сама по себе, но 8 кубков – это уже когда мы к прошлому поворачиваемся все же спиной. Итак, что придет, мои дорогие девы, давайте узнаем. Для вашего знака зодиака в марте, как видят карты, каковы подсказки. Это всегда один из альтернативных нескольких вариантов. Что же уйдет или с чем вы можете проститься окончательно? 3 главных события. Первое, второе и третье. Что придет? Радость, вдохновение. Весна все-таки, мои дорогие девы. Хорошее настроение. Карта не говорит о дальнейших продолжениях или, ну, может быть, это и личной жизни касается, да, тут может быть новое знакомство или вот конфетно-букетный период, когда комплименты, когда подарки, когда хочется встречаться, хочется говорить с человеком. Вот это все то, что нам нравится, все, что по сути, служит символом вдохновения нашего, когда мы допускаем, что, правда, бывают какие-то разочарования, но наступает весна, и наша жизнь наполняется новыми красками. Умей радоваться в моменте здесь и сейчас. Вот об этом говорит карта. Больше вдохновения, правда. У кого-то из вас поездка, может быть, или какая-то ваша любовная история, когда вы захотите встретиться с человеком, и так тоже может быть. Вообще, внимание к вам, как кто-то может дарить, так и вы тоже, мои дорогие девы. Что же уйдет? Может уйти, как, знаете, ненужные мысли, ну, ментальный мусор. Потому что король мечей, он как раз у нас большой профессионал. Избавиться от того, что
нам где-то мешает осуществлению наших планов, или он очень рационален и интеллектуален, он может правильно оценить обстановку, поэтому отказывается от того, что уже изжило, а будет прикладывать свои усилия в том направлении, которое имеет перспективу. Вот поэтому где-то вот в этих энергиях вы сами можете находиться и от чего-то отказываться. Здесь вы можете завершить, кстати, мои дорогие девы, ведь это как предположение, что уходит. Может быть, вы какие-то вопросы сумеете окончательно поставить точки, подписать важные документы. И это навсегда вы решили, как будто закрыли какой-то гештальт, этот вопрос вас больше не будет беспокоить. Все же по королю мечей часто проходят инстанции, высокие чиновники, ну, где-то и с законом тут могут быть вопросы, у кого-то суды, мои дорогие. Правда, тогда есть вариант, что суд либо завершится, либо уже вы будете наверняка за март знать, чем это закончится. Для кого-то из вас это могут быть и врачи, мои дорогие. По этой карте мы, повторюсь, рациональны. Мы что-то должны знать наверняка. И правда, когда факты вещь упрямая, и они у нас четко перед глазами, то не остается никаких иллюзий. Ну, для кого-то это может, конечно, означать решение вопросов с человеком, который рожден под знаком зодиака стихии воздуха, близнецы, весы, водолей, или имеет там асцендент. Какая-то может быть и личная история. И здесь, как вы захотите, рядом у нас рыцарь кубков. С одной стороны, можно примириться, если были недосказанности, недопонимания. Ну а для кого-то из вас, может быть, вы будете ставить в чем-то точку. Давайте мы посмотрим. Все зависит от личной истории, как она развивалась. Ну вот как раз про личную историю нам и говорят по карте короля кубков. Это проходят люди, либо наши родственники, либо наши партнеры по браку, либо те, с которыми вы проживаете. Или, кстати, могут быть родственники вашего супруга, к примеру, вашего партнера. Какая-то история вполне вероятно, как с учетом вот этих двух карт, двух королей, оформления наследства, такое тоже может проиграться. Или когда вам действительно все же придется в марте, мои дорогие девы, ходить по инстанциям. Два короля уже выпало. И это говорит о том, что это могут быть как согласование, подписание документов, так и это может быть еще, когда вы захотите изменить свой социум. Или вы находитесь в какой-то другой обстановке, под которую вам нужно словно подстроиться. Не будет как прежде. Вам нужно адаптироваться к той ситуации, которая сложилась на данный момент. Давайте мы раскроем немного эту карту. Вообще по королю кубков у нас идут ось отношения, финансы. И где-то эта карта говорит, что вот в этих энергиях договариваться с кем-то, может быть, принимать Соломоново решение, может быть, это будет связано с тем, что я должен или должна договориться, чтобы себе не навредить в каком-то финансовом вопросе. И придется быть дипломатом, вполне вероятно. Где-то король кубков хороший манипулятор, и вам в этих энергиях придется быть. Вы можете и столкнуться с таким. Может быть, и есть такой человек, который сам по себе рожден под знаком зодиака стихии воды, рыба, рак, скорпион, или же это имеет асцендент, или даже, кстати, по Луне в этих энергиях. Вообще по этой карте короля кубков идут люди, которые лояльны к миру, которые приятны в общении, как ни крути. Все же он доброжелателен, король кубков, хотя он умеет быть жестким и холодным в тех вопросах, когда нужно какую-то конкретику решать. Итак, чем дело кончится? Правда, у каждого по-своему. Карта трансформации, 13-й аркан. Дело действительно закончится. И если у кого-то были суды, окончание, как будто прошлого уже нет. Придется отстраивать что-то заново. И все зависит от того, какая история вас связывает. Либо с конкретным событием, либо с конкретным человеком. Тут может что-то завершиться, и для вас это будет означать, что то, что меня изматывало длительное время, теперь я могу поставить точку и уже думать совершенно в другом направлении, как будто в другой плоскости. Вздохнуть могу свободно. Теперь какие-то оковы, которые прежде были, они меня теперь не держат. У кого-то так. Ну, а у кого-то, конечно, может проиграться как решение человека.
а может быть, это ваши договоренности с этим человеком. Но ведь мы смотрим на вас, мои дорогие девы, и поэтому как будто трансформация неизбежна. Выводы какие-то вы будете делать, и как будто факты вещь упрямая, повторяюсь, сообразно фактам вы можете себе сказать: я лучше хочу знать правду, чем жить как в неведении или строить себе иллюзии, пустые надежды. Вот лучше пусть что-то завершится, и я пойду дальше, вперед. Что бы там ни было, оставлю прошлое в прошлом. И такое вот тоже может быть. Чем же сердце успокоится для вас, мои дорогие девы? Еще один старший аркан. Сомнения какие-то будут одолевать. Вообще по аркану Луна мы как будто должны себе обеспечить безопасное место. И для кого-то из вас это будет буквально безопасное место. Меня люди смотрят из разных стран, значит, о себе нужно побеспокоиться. Или вы будете, мои дорогие девы, беспокоиться о своих близких, о тех, которые вам дороги, любимы. Пусть король кубков нам выпал, да, но ведь это, если мы говорим в разрезе семьи, это могут быть и дети. Сердце может успокоиться, когда мы находимся в безопасности, когда как такового риска нет. И с учетом этих двух карт будьте внимательны, потому что если мы куда-то поторопимся, обе карты не предполагают форсирование, или когда мы летим куда-то сломя голову. Правда, в спешке мы всегда упускаем что-то из виду. И как раз мелочи для вас в марте месяце могут формировать что-то более важное, крупное. Поэтому как и найти, может быть, или решить какие-то вопросы по переезду, по вашему жилищу, по карте Луна, это тоже проходит. По карте Луна также проходят, опять же, наши близкие в каком плане? Которые нас поддерживают морально, психологически. Это то место не просто, где мы в безопасности, а еще и эмоционального комфорта. Почему дом проходит в хорошем смысле? Или это как внимание, нежность, ласка, приятные эмоции от наших близких людей, которые они дарят нам, и мы откликаемся им. Нам тоже хочется о ком-то беспокоиться. Может быть, какие-то новости к вам придут таковы, что реальность, которая уже сложилась прежде, но были, например, надежды, надежда, что что-то исправится, или как-то со знаком плюс пойдет, ну, не так, или какая-то обстановка вокруг вас выровняется, а здесь вы будете реалистами и будете думать как о самом себе, самой себе или о своих близких. Есть какая-то конкретика, и правда, тут словно без права на ошибку, но по карте Луна нам придется быть манипуляторами. Вот такой способ взаимодействия с людьми наиболее безопасен, это сразу скажу. Карта Совет. И вы знаете, вы действительно находите какие-то выходы даже из самых патовых ситуаций. Вообще прекрасно, благодаря вашему интеллекту где-то и интуиции вы можете просчитать на пару шагов вперед и в течение марта, скорее себе, не раз сказать, проанализировав с учетом 13-го аркана какую-то прежнюю ситуацию и себе, повторюсь, сказать: а ведь надо же, я предвидела. Или я предполагал, что будет так, но тогда я себе сам не поверил. А вот с точностью так и развивалась какая-то ситуация, произошли те события, и теперь я себя слушаю более внимательно. И это вам добавит как и возможности, так и оптимизма, и сразу какие-то решения у вас новые приходят. Вы, правда, закрываете конкретный вопрос или сложившуюся ситуацию разочаровывающую. Именно ваша сильная позиция в том, что вы умеете видеть вещи такими, какие они есть. Потому что паж жезлов – это уже новое начало. Значит, завершение и начало, мои дорогие. Второе событие. Но, видимо, найдете вы выход из лабиринта, даже из самой патовой ситуации. Или для кого-то из паутины какой-то. Все равно сумеете выбраться, мои дорогие девы. У вас сильная позиция, безусловно. Давайте, тут какое-то важное решение вы, правда, примете. Умение видеть то, что есть в реальности, делает нас, знаете, сильными в наших решениях окончательных. И значит, наши силы будут потрачены в нужном направлении. Вот сродни такого важного определения у вас, ну, как событие, считайте, в марте может произойти. Давайте мы уточним, чем дело кончится. Еще один туз, правда. На основе тех событий, того, что уже свершилось, вы себе принимаете решение, и дальше вы уже видите, как действовать.
Да, огненная карта, но без импульса, видимо, не обойдешься. Сродни где-то, как, знаете, как эврика, или когда инсайт какой-то внутренний к нам приходит, и мы просто устремляемся вперед, потому что с этого момента вы будете знать, как поступить. У кого-то это проиграется ситуация в личной жизни, у кого-то по работе, по финансам для кого-либо, как вариант выхода из каких-то сложных финансовых проблем. Почему нет? Такое тоже может быть. И, кстати, по королю мечей, если мы говорим, какие-либо согласования с банком, может быть у кого-то закрытие кредитов или наоборот, вы готовите документы, вы хотите получить кредит какой-то долгосрочный. И решение, мои дорогие девы, вы волшебники, что захотите, то вы и можете создать, изменить, как-то скорректировать. И ваша сильная позиция за счет того, что, наверное, это вам очень свойственно, из какой-то турбулентности и хаоса вы можете создать порядок. Это основное ваше очень сильное качество. И здесь могут быть какие-то перипетии, но я хочу быть реалистом, и я им таковым являюсь. Открывает перед вами новые возможности, и вы будете принимать правильные решения. Вот чем дело кончится. Чем сердце успокоится. Правда, и новые перспективы, вот этот марафонский забег на последующие лет 10-20, четко как будто можете создать тезис-план, и у вас получится то, что вы себе задумали, осуществить. Но внимание к деталям, оно все-таки предполагается. Но это вы можете прочувствовать свою сильную позицию. Поэтому сердце успокаивается тем, что я все делаю правильно. Не будет сомнений, не будет какой-то двойственности точно. Все расставят девы по местам. Давайте карту совет. Ну, потому что вы хотите правды и ничего, кроме правды, по пажу мечей. Вы готовы себя подстраховать, может быть, юридически. И карта в совете как раз об этом и говорит. Нужно, если необходимо, допустим, вам какие-то совершить сделки, или подписываете вы соглашение, ставите печати свои личные или подписи. Все должно быть выверено, проверено, согласовано с законом, чтобы себе в марте не навредить на последующий период времени, чтобы не прилетела какая-то обратка, когда мы вчера что-то сделали или на что-то согласились, а потом один на один будем расхлебывать какую-то историю. Вот вы здесь реалисты на 1000%. Давайте третье событие посмотрим. А ситуация такова: семерка мечей, карта вора, карта хитрости, карта изворотливых людей. Для вас вы можете столкнуться с такими. Или как прозрение, что меня обманывали. Или я надеялся на изменение ситуации. Или надеялась, нет, теперь я вижу, что это мне замыливали глаза. Или я себе сама замылила. Были какие-то надежды, как о Ахматовой. Знаете, что такое пытка надеждой? После отчаяния наступает покой, а от надежды сходят с ума. И вот вы хотите быть реалистами. Видимо, какая-то ваша, может быть, личная ситуация, или это связано с работой, с творчеством, с деньгами, или все вместе у вас словно в клубок переплелось, и нужно принимать одно какое-то правильное решение. Вот у вас это происходит. Причем тут два и абсолютно четких. Нет, как будто даже как возможных вариантов по-другому что-то сделать. И умение предупредить какие-то последующие, как подножки вам, или какую-то человеческую хитрость, или ту ситуацию, когда мы на что-то согласимся, а завтра будем сожалеть. Вот нет, карта великого манипулятора, можно и так сказать. И нам люди как будто не оставляют, и обстановка другого. Нам придется где-то хитрить, не рассказывать о себе много, не рассказывать о далеко идущих планах. Может быть, выкрутиться из какого-то сложного положения, потому что вокруг либо люди, либо обстановка к этому вынуждают. Чем дело кончится? Деньгами. Но по шестерке пентаклей идут еще и, знаете, такое значение, как помощь высших сил. Или второе значение, ну, как знаете, помощь тоже, как не случайные случайности, как оказия какая-то, возможность сама по себе. И нам говорят о чем? Ты не должен эту возможность растиражировать. У кого-то буквально с деньгами связано. Если мы по поводу денег, как будто руки
тянутся, да? Так вот и до ваших денег вам могут, допустим, поступать такие предложения, либо во что-то вложиться, или одолжи мне денег. Так вот, деньги не даем по этой карте, мы сохраняем, потому что одна из лучших карт колоде на деньги, на работу – это карта прогресса, и ваш прогресс, он должен быть осуществим. Предполагает эта карта. Но в данном случае деньги, как один из способов взаимодействия с миром, вы должны оставаться ресурсными. Как где-то не согласиться, семерка мечей у нас в третьем событии, на какие-то мутные предложения или сделки, так и, не дать, не одолжить кому-то денег, так и наоборот решить какую-то вашу финансовую проблему. У вас как будто будет возможность, чем дело заканчивается. С помощью высших сил и своих правильных приложенных усилий, так и принятых решений вы действительно можете даже сложную проблему решить или вопрос закрыть. И действительно дело тут не совсем заканчивается, а как будто прогресс наступает. Может быть, какой-то пункт в вашей жизни вы и закроете, но значит, он будет означать прогрессивное движение дальше. Чем сердце успокоится, может быть решение вопросов, связанных с детьми, или новое начинание, или обучение языкам, или ваша деятельность, мои дорогие, трудовая, может быть, с развитием хобби будет связано, ремесла, или если вы человек творческих профессий, это как новое вдохновение. Теперь я знаю, как мне свое вдохновение переложить на финансовые рельсы. Кстати, и это будет где-то касаться всех людей, которые работают сами на себя. Очень продуктивный период, но нельзя зазеваться. Вокруг не та обстановка, когда, может быть, и хочется, но расслабиться, нет. 10 раз нет. Надо сохранять внимание, как и к деталям мы сказали, так и к обстановке вокруг. Может быть, и к вашему окружению, почему нет? Карта совет. Нужно быть воином в душе. Пятерка мечей – это воин в душе. Мы не должны с кем-то поругаться, или карта там говорит, какой-либо конфликт не имеет смысла, ты никому ничего не докажешь. Нам придется хитрить, это правда. И если не хитрить, принимать вот эти самые мудрые решения, чтобы себе на последующий период не нажить врагов. Или когда людям не захочется нас обманывать, понимая, что этого не получится сделать. Когда нас, может быть, по финансам не обманут, мы сумеем просчитать что-то наверняка. По пятерке мечей это сохранение собственных позиций и, самое главное, принципов, но не путем с доказательств того, как мы думаем или считаем будет правильным, а когда наоборот никому ничего не доказываем. По-английски полшага назад и думайте, что хотите. Когда сохраняем все то, что у нас есть. Как наши новые намерения, новые начинания. Как вот этот прогресс по деньгам. Он как будто наступает, это, знаете, как начало может быть. И от поспешных обещаний или неправильных вложений мы себя можем в последующем как будто не поблагодарить. Поэтому оставайтесь воином в душе, мои дорогие. Но умение договариваться и быть где-то серым кардиналом, мои дорогие девы. Вот вам на протяжении последних раскладов очень часто общая даже позиция по картам именно говорит о такой тактике. Видимо, не оставляют высшие силы вам чего-то другого. Или есть опасность быть вовлеченным в те процессы, куда лично вам как будто совершенно не нужно, не перспективно, не интересно, не найдете вы там вдохновения, а вот правильно оценить обстановку – это для вас сильная позиция. Перекладывайте на себя, мои дорогие девы, тут в любом случае сильная позиция, потому что, наверное, быть реалистом в наше сложное турбулентное время – это как подарок небес. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.